Добрый день, гости и постоянные зрители нашего канала. Выбор пристенного или углового размещения печи-камина порой кажется неразрешимым. Особенно если печь устанавливается в спланированном и уже построенном помещении. Печь у стены кажется более компактной, а печь в углу более уместной. И бывает даже такое. После покупки печи оказывается, что лучше было бы приобрести другую модель. В ассортименте Aston уже есть печи-камины как углового, так и пристенного размещения. Теперь наши конструкторы совместили оба варианта печи-камина, и перед вами печь-камин Aston пристенно-угловой. Конструкция этого печи-камина позволяет разместить его и у стены, и в подходящем углу. Модель одинаково красиво впишется в интерьер и встанет в нужное вам место. Номинальная мощность пристенно-углового печи-камина Aston 11 кВт. Он рассчитан на обогрев помещения объемом до 180 кубических метров. Печь-камин имеет шестиугольную форму. Задние скошенные стенки позволяют ставить камин так, как удобно вам, а патрубок дымохода, перемещаемый с задней стенки на верхнюю, только облегчает монтаж камина. Диаметр патрубка 150 мм. Его нерабочий выход закрывается металлической заглушкой. Верхняя часть камина двойная, с горизонтальным конвекционным каналом. Вот через эти щели нагретый воздух выходит наружу, заодно предотвращая перегрев верхней панели камина. Дверь камина стальная, повышенной обзорности. 3 стеклянных полотна делают обзор внутреннего пространства топки максимальным. На горящее пламя можно смотреть и спереди, и сбоку. Как это выглядит в реальности, я покажу вам в следующем ролике, когда буду топить эту печь в лаборатории Везувий. Над дверью расположено отверстие для воздуха, которое подается на внутреннюю сторону стекла сверху. Да, это та самая система «Чистое стекло». Открытые декоративные щели увеличивают количество подаваемого в топку воздуха, а высокая температура и отсекающий дымовые газы воздушный поток предотвращает засаживание стекла и накопление на нем копоти. Дверь топки герметичная, с удобной стальной ручкой. Основное стекло с диагональю 55 см ориентировано вертикально. Стекла на двери сделаны из прозрачной керамики, выдерживающей температуру до 650 градусов по Цельсию. Для герметизации пространства между дверью и стеклом проложен керамический шнур, предотвращающий прорыв газов из камина в комнату. Ручка при полном закрытии двери притягивает полотно к рамке, сдавливая установленный на двери уплотнитель и усиливая газонепроницаемость двери. Все металлические детали печи камина сделаны из котловой стали марки 09G2S, а стенки топки для защиты от перегрева и длительного удержания тепла изнутри защищены огнестойкими вермикулитовыми плитами. Этими панелями футерована вся топка, и даже пламегаситель тоже сделан из вермикулита. Он не боится перегрева и не деформируется при работе печи камина. На задней стенке топки в плите есть небольшие отверстия, предназначенные для подачи воздуха в верхнюю часть топки. Таким образом, работает вторичный дожиг дымовых газов, устроенный в пристенно-угловом камине Aston. Ручка регулировки вторичного дожига размещена ниже двери топки, на передней панели печи камина. Положение ручки от себя закрывает подачу воздуха. Положение ручки на себя увеличивает подачу. Сам канал вторичного дожига расположен между задней стенкой топки и вот этой вот центральной плитой. В нижней части канала размещена задвижка-регулятор для подачи воздуха. Воздух в колосниковую зону топки подается через щелевидные отверстия с дизайном Aston, расположенные в нижней части двери. Отверстия закрываются заслонкой, что позволяет легко регулировать поток воздуха, уменьшая или увеличивая его по мере необходимости. Колосник топки – чугунная деталь, утопленная в вермикулитовые плиты дна. Через него проходит воздух в зону горения, и на нем происходит сжигание дров. Зольный ящик размещен под колосником и всей топкой. Он коробчатого типа, емкий, легкий и удобный. В ящике во время работы печи скапливается зола, которую позже легко выбросить. Печь-камин Aston рассчитан на работу как в режиме активного горения дров, так и в экономичном режиме или режиме длительного горения. Для перевода в такой режим необходимо закрыть все задвижки и все системы подачи воздуха, включая шибер. В таком режиме дрова будут тлеть, и печь будет работать на нагрев помещений в течение 5-6 часов без добавления дополнительного топлива. Размеры печи. Высота 1225 мм, ширина 560 мм, глубина 540 мм. Топка глубиной 400 мм, что позволяет разместить в ней дрова длиной до 37 см.
Поскольку топка ориентирована вертикально, то в положении стоя в нее входят дрова длиной до 50 см. Боковые стенки печи камина двойные. Наружная часть стенок сделана из керамической плитки или плиток натурального камня, талькохлорита или амфиболита. Между стальными стенками топки и наружной облицовкой оборудованы конвекционные каналы, проходящие снизу вверх. Холодный воздух, нагреваясь, с большой скоростью приходит вот в эти отверстия в верхней панели печи и быстро распространяется по всему помещению. Плитка на боковых поверхностях стандартного размера 30 на 20 см. Если вам надоест дизайн вашего камина, плитку можно легко поменять. Пристенно-угловой печь-камин Aston легко и быстро обогреет помещение и хорошо впишется в интерьер любого загородного дома. Он станет отличным генератором тепла в холодное время года и центром притяжения не только для вашей семьи, но и для ваших друзей. Напоминаю, что работу печи камина я планирую показать в следующем видео, поэтому подпишитесь на канал, чтобы не пропустить уведомления о новом ролике. И не забывайте, что перед установкой печи камина в дом его надо предварительно хорошенько протопить на улице, чтобы избавиться от летучих веществ, содержащихся в краске, и сделать покрытие по-настоящему термостойким. Наш канал желает всем горячих печей, теплого дома и до новых встреч в эфире!